Высший антикоррупционный суд Украины рассмотрит второе дело по обвинению Геннадия Труханова в предоставлении неверной информации о доходах. Коллегия судей постановила провести слушание отдельно от первого процесса. Специализированная антикоррупционная прокуратура выдвинула против Геннадия Труханова два аналогичных обвинения. По материалам следствия, он не указал в электронных декларациях имущество, нажитое вместе с гражданской супругой Татьяной Колтуновой на 52 миллиона гривен за 2015 и 2016 годы и на 16 миллионов 300 тысяч за 2017. Обстоятельства и доказательная база в обоих случаях аналогичны. За указанное правонарушение Уголовный кодекс предусматривает штраф от 2,5 до 3 тысяч необлагаемых минимумов доходов граждан или общественные работы на срок от 150 до 240 часов или лишение свободы на срок до 2 лет с лишением права занимать определенные должности или заниматься определенной деятельностью на срок до 3 лет. Рассмотрение первого дела близится к завершению, и независимо от приговора, обвиняемый не понесет наказания в связи с истечением срока давности его наложения по данному виду преступлений. Объединение двух дел только затянет слушание. Прокуратура выступила против. Єднання, воно зашкодить виконанню завдань кримінального процесуального завдань кримінального провадження. Наскільки відомо, кримінальне провадження попереднє скероване до суду, воно вже перебуває фактично на завершальному етапі допиту свідків, щодо дослідження письмо, всі письмові докази. А в нас на даному етапі тільки підготовчих, навіть докази жодні не досліджуються. Сторона защиты согласилась с мнением обвинения. С учетом этих обстоятельств коллегия судей вынесла постановление. Об'єднання зазначених кримінальних проваджень, на думку суду, є недоцільним, не може забезпечити виконання завдань кримінального провадження. Розумні строки його розгляду може складнити судовий розгляд. З огляду на те, що суд не знайшов підстав для об'єднання проваджень, то не вважає за можливе вирішити питання підготовчого судового засідання. Слушання діла почнеться після електронного автоматичного вибору суддівської колегії. Процес має завершитися до марта будущого року, коли істікає срок давності наказання за завершення правонарушення.